Урок номер 31. Стук. Дом по рукам, телефон на все голоса, говорит пока. Пора. Пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах. Шепчут подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может звуки. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. И опять вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мы послышимся снова.